for the invitation to be here this evening and to share something from the Word of God. Спасибо за то, что вы пригласили меня и дали мне возможность делиться с вами из Слова Божьего. If you have a Bible with you, and I really hope you have. Если у вас есть с собой Библия, и я надеюсь, что она у вас с собой есть. Let's go to Hebrews chapter 6. Давайте откроем Евреям 6 главу. And I really want to share with you some Bible scripture to explain some things and maybe even give you some more questions than you already have. И я хочу с вами поделиться местом Писания, которое, возможно, даже больше поднимет вопросов в вашей голове, чем у вас уже есть. I see that probably the scriptures also come there, but I always encourage people to open their own Bible and to read what is said. Я знаю, что на экране может появиться место Писания, но я всегда вдохновляю людей, чтобы они открывали свои собственные Библии. I'm really from an old generation. I have a Bible in paper. Я из старого поколения, поэтому у меня бумажная Библия. I don't like the Bible on your telephone and on the iPad. Мне не нравится Библия на телефоне или на iPad. Because I like to make notes in it. Потому что я люблю делать записи в ней. So that way I will spoil my telephone or my iPad, so that's not wise to do. И не мудро испортить таким образом свой iPod или телефон. So if you have a Bible, let's go to Hebrews 6. Давайте откроем Евреям 6 главу. And I want to read with you verse 11 and 12. И я хочу 11 и 12 стих с вами прочитать. Hebrews 6. 6 глава Евреям. 11 and 12. And what I want to share with you this evening, or what I try to share, и то, чем я хочу с вами поделиться, или тем, чем я пытаюсь с вами поделиться сегодня, is the process of salvation in our life. Это процесс спасения в нашей жизни. In other words, you can also say that the title of the sermon is that we have to keep our passion in following Christ till the end. И другими словами, мы можем назвать эту проповедь то, что мы должны сохранять нашу страсть в следовании за Иисусом до конца. But maybe at the end of the sermon you have a better title for that, and that's also okay. И может быть вы по-другому сможете назвать эту проповедь, когда она закончится, но это тоже будет за вами. So I hope in the meantime you found Hebrews 6. Я надеюсь, что в это время вы нашли Евреям 6 главу. Till what time do I have? До скольки? Okay, good. Let's go to 11 and 12 in chapter 6. Давайте 11-12 стихи прочитаем. There the writer, after already said a lot of things, he says the following. И уже автор сказал много вещей, и сейчас он говорит следующее. And we desire that every one of you do shew the same diligence to the full assurance of hope unto the end. Желаем же, чтобы каждый из вас для совершенной уверенности в надежде оказывал такую же ревность до конца. До конца, да? That you are not slothful or lazy, but that you are followers or imitators of them who, through faith and through patience, inherit the promises. Дабы вы не обленились, но подражали тем, которые верою и долготерпением наследуют обетование. There are many Christians, probably not here, but in Holland. Есть много христиан, которые, может быть, и не здесь, но в Голландии. Who have a kind of faith that tends to be a kind of confusion. Которые верят немного как-то, будучи неуверенными. You know, they have faith, they say, I believe. У них есть вера, они говорят, что они верят. But when you talk with them, their faith is always a little bit looking like a kind of confusion. Но когда вы с ними разговариваете, вы видите, что их вера выглядит как какое-то заблуждение или замешательство. You know, sometimes I like to make jokes or to put people on the wrong foot. Я иногда люблю шутить над людьми. And then people say, I'm saved, hallelujah. Когда люди говорят, я спасен, аллилуйя. And then I say, okay, are you really saved? How do you know? И я тогда говорю, вы действительно спасены, как вы об этом знаете? And then you see already some doubt, you know? И вы уже видите какие-то сомнения. You know, if the pastor asks you if you are really saved, well, probably he will ask that with a purpose. И если пастор вас спросит, действительно ли вы спасены, он это специально спросит. You know, maybe the pastor is prophetic and he sees more than I see. Может быть, пастор пророческим видением, и он видит больше, чем я. And then people respond like, yeah. И люди отвечают так, да. So it is really easy for some Christians to lose their assurance and their security. И поэтому легко для некоторых христиан потерять их уверенность. And that confusion is expressed in many questions. И это замешательство выражается во многих аспектах. Are we really saved? На самом деле мы спасены? Is it possible to inherit the kingdom or not?
Возможно ли наследовать Царство Божие или нет? Why does the Bible say work out your salvation? Почему Библия говорит, вырабатывайте, действуйте в своем спасении? Why does the Bible say that there is the salvation of our souls at the end? Почему Библия говорит, что существует спасение наших душ в конце? Why does the Bible say that we have to be faithful until the end? Почему Библия говорит, что мы должны быть верными до конца? Jesus says in Matthew 24, those who are persistent till the end, they will be saved. Иисус говорит в Матфея 24 главе, что те, кто претерпят до конца, спасутся. Another question that caused a lot of confusion. И это вызывает много замешательства. Is the question, what are good works and why are they important? И это вопрос наших добрых дел и важны ли они? Why are they important? Почему они важны? When Jesus fulfilled his work. Когда Иисус завершил свое дело. How does it work that Jesus fulfilled everything and that it is by grace? Как же работает эта схема, когда Иисус все завершил по благодати своей? But that we have to work and to fulfill our hope till the end, like we read here in Hebrews 6. Но и что мы должны в надежде тоже следовать за ним, вырабатывая свое спасение. In other words, based on Hebrews 6:12. И слова, которые на Евреям 6 главе 12 стихе базируются. Did we inherit the promises or not? Мы унаследовали его обещания, обетования или нет? And if we don't have them, are we saved? Если мы не наследовали их, спасены ли мы? And if we are saved, why do we have to work hard and not be sluggish till the end? И если мы унаследовали, почему мы должны работать усердно до конца и не быть ленивыми? Another scripture I want to read. И другое место Писания, которое я хочу процитировать. And it is Hebrews 10. Это Евреям 10 глава. Verse 36-39. С 36 по 39 стих. And let's keep in mind that this is written to Christians. И давайте будем иметь в виду, что это написано для христиан. In Hebrews 10:36-39 we read the following. В этих стихах мы читаем следующее. Мощно. Терпение нужно вам, чтобы, исполнив волю Божию, получить обещанное. Ибо еще немного, очень немного, и грядущий придет и не умедлит. Праведный верою жив будет. А если кто поколеблется, не благоволит к тому душа моя. Мы же не из колеблющихся на погибель, но стоим в вере к спасению души. Here it speaks about the saving of the soul. Здесь говорится о спасении души. Written to Christians. Это написано христианам, who are saved. Которые спасены. What does it mean, the saving of the soul? Что же это значит, спасение души? 1 Peter 1. 1 Петра 1. Verse 6 till 9 almost says the same. С 6 по 9 стих примерно то же самое говорится. There it says, do you have it? 1 Peter 1. 1 Петра 1, 6, 9 лучше открыть. There it says, wherein you greatly rejoice, though now for a season, if need, you have heaviness and manifold temptations. О сём радуйтесь, поскорбев теперь немного, если нужно от различных искушений. That the trial of your faith, дабы испытанная вера so ваша, they were believers, были верующие, so that the trial of your faith being much more precious than that of gold that perishes, чтобы вера ваша оказалась драгоценней гибнущего, хотя и огнем испытанного золота, that faith might be found unto praise and honor and glory at the appearance of Jesus Christ. Похвале и чести и славе в явлении Иисуса Христа. So your faith, ваша вера, that is present tense, которая в настоящем now, времени выражена, but сейчас, but it speaks also about a future tense, that it might be found in Christ. Но и также говорится здесь о будущем времени, чтобы она была найдена во Христе. The appearing of Christ. В явлении Христа. That is in the future. Которое в будущем. We are expecting Jesus to return. Мы ожидаем, чтобы Иисус вернулся. So there is a kind of future expectation. Есть ожидание будущего. And then verse 8. И в восьмом стихе. Whom Jesus Christ, whom you don't have seen, but you love him. Которого не видев, любите. In whom though now you see him not, you believe. И которого доселе не видя, но веруя в Него. And you rejoice with joy unspeakable and with full of glory. Радуйтесь радостью неизреченную и преславную. Receiving at the end of your faith, достигая, наконец, верою вашею, the salvation of your souls. Спасение душ. So those scriptures are for many Christians confusing. И эти места Писания вызывают некое замешательство у многих верующих. Are we saved? Спасены ли мы?
If yes, what does it mean? That если да, что же это the значит? Saving of our soul. Спасение нашей души, что это значит? If we are not saved, если мы не спасены, then why is it that we are saved by grace if we have to work hard to save our souls? Если же мы спасены по благодати, почему мы должны работать усердно, чтобы спасти наши души? It is one or the other. Одно или другое. But if it is connected with one another, what does it mean? Но если это вместе соединено, что же это значит? So there is this idea among a lot of Christians. Это среди многих христиан есть. That they repent and that they follow Jesus. То, что они каятся и следуют за Иисусом. They are reborn by the Holy Spirit. Они возрождены Духом Святым. They accept what Jesus did for them on the cross. Они принимают то, что Иисус для них сделал на кресте. He is their Savior. Он их Спаситель. And now that He is their Lord. И Он Бог. And they think that is the end of the gospel. И они думают, что это конец Евангелия. That's it. Все. But our task is that we have to make disciples and not only save souls, that people go to heaven. Но наше дело это делать учеников не только просто быть на одной точке. The whole Hebrews letter все послание к евреям speaks about going to maturity and become more like Jesus Christ. Говорит о том, чтобы мы возрастали в зрелости и были более как Иисус. The letter of the Hebrews послание к евреям learns me that reborn and be saved is just the beginning. Говорит мне о том, что перерождение и спасение это только начало. That's the beginning of an adventure of being changed from glory to glory and become more like Jesus. Это начало путешествия того, как мы будем изменяться из славы в славу и больше как Иисус будем становиться. In the Bible it is called salvation. В Библии это названо спасение. We are loose, we are freed, we are set free. Мы спасены, мы освобождены. That is what salvation means. Вот что значит спасение. Only the word salvation is meant in different categories. Разве что спасение может быть распределено на несколько категорий само слово. And I call that the salvation process. И я называю это процессом спасения. And when we don't understand this process, the Bible, especially the New Testament, is confusing for us. И когда мы не понимаем этот процесс Библии, особенно Новый Завет, для нас что-то неудобно разумимое. Even then we can think that the Bible is contradicting itself. Иногда мы можем думать, что Библия сама себе противоречит. Some people say you are saved, it's grace, that's it. Некоторые люди говорят, ты спасен по благодати и все. Others say, well, you can be saved because you believe. И другие говорят, да, ты можешь быть спасен, потому что ты веришь. But you don't know really if you are saved. Но ты не знаешь, спасен ли ты вообще. So you have to do good works. И поэтому нужно тебе делать добрые so дела, you go to heaven, чтобы ты пошел на небеса, that you discover that you are saved. Чтобы ты понял, что ты спасен. That's the Calvinistic point of view. Так думают кальвинисты. Jesus died for people, Иисус умер за людей, but not for all. Но не за всех. So if you are saved, если вы спасены, then you will know that if you go to heaven. Тогда вы будете знать, пойдете ли вы на небеса. As long as you are here on earth, пока вы здесь на земле, it's not sure. Это непонятно. So if you work hard, good works, если вы будете усердно работать, and трудиться, in some way you have to add something to the fulfilled ministry of Jesus Christ on the cross. Это означает, что вы что-то должны добавлять к завершенной работе Иисуса Христа на кресте. And then we have the problem, и тогда возникает проблема. That we are then not saved based on grace only. Тогда мы будто бы не спасены, основываясь только на благодати. Then it doesn't make sense that Jesus on the cross said it is finished. Тогда и не имеет смысла слова Иисуса, когда Он сказал на кресте то, что это свершилось. But if we look to the Bible in the New Testament, но если вы посмотрите в Библии на Новый Завет, then we see that the word salvation is used for different stadia in our life with Christ. Мы увидим, что слово спасение используется для разных стадий нашей жизни со Христом. And I really want to make that clear for you and myself again. И я хочу это сделать ясным для вас и для себя вновь. So that we remember how great the work of Christ is. Чтобы мы помнили, как велико то, что совершил Христос. And if you don't understand it or you hear this for the first time, если вы не понимаете этого или же вы здесь в первый раз, I hope you get the idea that you can be sure about Jesus who saved you and that your name are written in the palm of God's hand. Я хочу, чтобы вы убедились в том, что вы спасены и в том, что ваше имя записано у Бога на руке. And that he will never let you go, like John 10 says. И что Он вас никогда не оставит, как в Иоанна 10 главе говорится. Where Jesus says, everyone who comes to me, I will never reject. Где говорится, что кто ко мне приходит, я его не отвергну. My Father holds you.
мой отец держит вас. He never let you go. Он никогда вас не отпустит. That's grace. Это благодать. Well, salvation, the first step in salvation, первый шаг в спасении, is justification. Это оправдание. Justification is the first step in salvation. Оправдание — это первый шаг спасения. Justification is for us the past tense. It's done. Оправдание для нас — это прошлое время. Оно сделано уже, совершено. It is fulfilled by Jesus Christ. Оно было совершено Иисусом Христом. It is based on grace, not on works. И оно основано на благодати, не на делах. The Bible says in John 3 that our spirit is reborn. We are children of God. Библия говорит, что мы возрождены, мы дети Божьи. Justification is based that God wants us to become His children. И оправдание говорит о том, что Бог хочет, чтобы мы были для Него детьми. It is not based on works. Это не основано на делах. It is not based on the will of us. Не на нашей воле это основано. But it is God who works it by the blood of Christ in the Spirit, in our spirit. Но это Бог, который совершает это кровью Иисуса Христа, духом своим в нашем духе. The second step in the process of salvation. Второй же шаг в процессе спасения. Is sanctification. Это освящение. Sanctification is the second part of salvation. Освящение — вторая часть спасения. Sanctification is present tense. It's here and now. И оно происходит здесь и сейчас. It has to do with our soul. И это соотносится с нашей душой. And it depends on our behavior. И оно зависит от нашего поведения. It is something we work together with the Lord. И это то, что мы делаем вместе с Богом. A third step in that salvation. Третья часть спасения. It's glorification. Это из славы в славу. Glorification is the third step and the final step in salvation. Это последний шаг в процессе спасения. That is the future tense. И это будущее время. That is getting the reward or the inheritance of the kingdom of God. То, что мы получаем награду и наследуем Царство Божие. It's not for now. Это не относится к тому времени, которое сейчас. It is by the appearing of Jesus Christ. Это относится ко времени, когда Иисус придет. The second advent, when Jesus returns, когда Иисус придет, to put His kingdom on earth. It's the second. It's by the return, the appearance of Christ. И к тому, как когда Он вернется, к тому моменту, когда Он вернется. It's called the second advent when He returns. Когда Он придет. And He puts His kingdom on earth. И когда Он установит царство свое на земле. Again. Вновь. The salvation process. Процесс спасения. And in the Bible we have to see in the context about what kind of salvation it speaks there. В Библии мы должны смотреть в контексте, о каком типе спасения говорится. Salvation is three in one. Спасение — это три в одном. And the first is justification. Первое — оправдание. It is what God does in us in the Spirit based on the grace of Jesus Christ. Это то, что Бог делает в нас духом своим, основываясь на деле Иисуса Христа. It is separation from the penalty of sin. Это освобождение от платы за грех. You are no going ahead of hell. You are a member of God's kingdom. Вы не идете в ад. Вы член Божьего царства. The second that connects with it is sanctification. Второе, то, что с этим связывается, это освящение. It is the progressive work that involves faith and the works of the believer. Это слово, которое идет в прогрессе, оно включает веру и то, что говорит верующий. And what we have to do, our works. И то, что мы должны делать, наши дела. The third is glorification. И третье — это когда мы идем из славы в славу с Иисусом. That is the result of the precious aspects, justification, sanctification. И это результат первых двух — оправдание и освящение. And the glorification. И затем из славы в славу. And then we will be glorified with Jesus. И затем мы будем прославлены Иисусом. We receive a new body. Мы примем новое тело. And we shall share in His glory. И мы будем разделять Его славу. And we will receive rewards. И мы будем принимать Его награду. Based on our works of obedience. Основываясь на наших делах, которые связаны с послушанием Ему. Okay, again. Вновь. God wants to save us. Бог хочет нас спасти. The first thing that He is doing is by blood of Jesus Christ, He justifies us. Первое, что Он делает, это кровью Иисуса Христа Он нас оправдывает. Justification is for us. Оправдание для нас. Something that God does for us. Что-то, что Бог делает для нас. He declares us no longer sinners, but righteous in Christ. Он говорит, что в нас не живет больше грех, но праведность Иисуса Христа. We don't fear punishment. Мы не боимся наказания. We are not
pressed down by guilt. Нас не давит виной. And the second, и второе, God wants that we are sanctified, that we become holy. Бог хочет, чтобы мы освящались и становились святыми. Sanctification, освящение, is the separation from the power of sin. Это отделение от силы греха. Sanctification is in us. Оно в нас. It makes us righteous in our behavior. Оно делает нас праведными в нашем поведении. Like if we are reborn, justified. Если мы возрождены, если мы оправданы, we are a child of God. Мы дети Божьи. In the illustration of Jesus, we are a good tree. Как Иисус проиллюстрировал, мы дерево, приносящее добрый плод. And a good tree brings forth good fruit. Дерево, которое действительно приносит добрый плод. Jesus says, by the fruit you recognize the tree. И Иисус говорит, по плодам вы узнаете дерево. Someone who is not reborn, и те, кто не возрождены, who is not justified, те, которые не оправданы, can try to become holy, могут пытаться стать святыми, but because the Holy Spirit doesn't work it out in him, но из-за того, что Дух Святой в них не имеет своего действия, it is own fleshly works and will always fail. Это будут всего лишь его плотские дела, и всегда он будет терпеть неудачу. And the final stadium that we will receive in the future will all the saints. И последняя стадия, та, на которой мы будем уже в конце, как все святые вместе. It is glorification when Jesus returns. Это когда мы пойдем славу славу с Иисусом, когда Он вернется. And that is the separation from the presence of sin. И это отделение от присутствия греха. Then there is no sin anymore. Нету больше греха. Now we are in the phase or the period. Сейчас мы находимся в том моменте. When you are reborn in the process of sanctification. Когда вы возрождены и находитесь в процессе освящения. You know, it really will help you to see those three things as three in one. Это действительно то, что я говорю, поможет вам увидеть эти три вещи как три в одном. You know, people say, I'm saved. Люди говорят, я спасен. Then I always ask, what do you mean? А я потом спрашиваю, что вы имеете в виду? Are you in heaven? Вы на небесах? No. Нет. But you still make mistakes. Но вы до сих пор ошибаетесь. You are not perfect. Вы не идеальны. Are you really saved then? Вы действительно спасены тогда? And then people worry and think, oh, am I saved? Yes or no? И люди тогда волнуются и думают, да или нет все-таки. So I try to explain them. Я пытаюсь им объяснить. Yes, you are saved by the blood of Jesus Christ. Да, вы спасены кровью Иисуса Христа. You are saved in sense that you are justified. Вы спасены в том смысле, что вы оправданы. By the blood of Jesus Christ, you can enter to the throne of grace and you can pray to God and as a father, He listens to you. И кровью Иисуса Христа вы можете иметь доступ к Отцу, молиться Ему. But the moment you say, I'm saved, и когда вы говорите, я спасен, and you mean that you don't make mistakes anymore, и вы имеете в виду, что вы больше не будете делать ошибок, you are holier than the holiest man in heaven, вы самый святой человек и святее всех на небесах, then you are arrogant and you deceive yourself. Тогда вы обманываете самих себя. Paul even said in Philippians 3, в 3 главе Филиппийцам даже Павел сказал, Paul says, I reach to the goal of the calling of God. Бегите по ристалищу и достигайте цели Бога. And then he says about himself, I don't know that I did not reach it yet. И он сказал сам I'm not себя, there yet. Я еще сам не знаю, достиг ли я этого. But I put everything aside and I strive to get to that present or that promise of God. И я все откладываю и стремлюсь к этой цели. So in other words, that second process of salvation that's called sanctification. И другими словами, процесс спасения номер два, который называется освящение, has nothing to do with our spirit that is reborn. Он не имеет ничего общего с нашим духом, который возрожден уже. That is the work of Christ by the Holy Spirit in us when we repented and are reborn. Это слово Божье, которое было в нас в покаянии и возродило нас. You can nothing add to it. Вы не можете ничего к этому добавить. It is not a reward for your nice life. Это не награда за вашу хорошую жизнь. Romans 3 says, в Римлянам 3 говорится, that all people, they miss the glory of God. Что все лишены славы Божьей. Everyone has to repent on the preaching of the gospel. Все должны покаяться, когда ему проповедуют Евангелие. The blood of Jesus Christ is the only way how we can get in heaven and our names are written there. Кровь Христа — это единственный путь, как мы можем пройти на небеса, и наши имена записаны на небесах. But now the rest of our life till Jesus comes back. Но теперь, до конца нашей жизни, до момента пришествия Иисуса Христа, or we die and go to heaven, когда мы умрем или пойдем на небеса, is not vacation time.
И это не отпуск для нас. It's not just we just wait till he comes. Это когда мы не просто ждем для конца. And you do what you like because it is all grace. И мы делаем, что мы хотим, потому что все по благодати было совершено. And whatever you do, God loves you. И что бы вы ни делали, Бог вас любит. And whatever you do, God forgives. И не важно, что вы делаете, Бог вас прощает. No, God wants that we become fit for the inheritance. И Бог хочет, чтобы мы тренировались к получению Его наследия, чтобы мы He wants that we become overcomers, чтобы winners, мы были победителями over sin, над грехом and this world, и этим миром. And that we are shaped more and more, and that we become like Him. И чтобы мы становились все более как Он. That has to do with our soul. И это имеет отношение к нашей душе. Your soul, it's your thoughts, your emotions, and your desires. И ваша душа — это ваши мысли, эмоции, ваши желания. The moment that you repented, когда вы покаялись, maybe yesterday or years ago, I don't know when you became a Christian. Может вчера или много лет назад, я не знаю, когда вы стали христианином. After you gave your life to Jesus, после того, как вы отдали жизнь Иисусу, you confessed that you needed Him as a Savior. Вы провозгласили то, что вы нуждались в Нем как Спасителя. You said, Lord, I want to follow You as the Lord of my life. Вы сказали, Господь, я хочу следовать за Тобой как за Господом моей жизни. You had still the same thoughts. У вас были те же мысли. Your behavior didn't change instantly. Ваше поведение в один момент не изменилось. In other words, your spirit was reborn. You was a child of God. Другими словами, ваш дух был изменен. Вы стали детем Божьим. Maybe you experienced forgiveness or a kind of joy and peace in your heart. Может быть, вы пережили прощение или радость и мир в ваших сердцах. But now starts that process, that adventure of working with the Holy Spirit and change your behavior. Но сейчас начинается то путешествие, когда вы вместе с Духом Святым в этом процессе работаете и над вашим поведением. That is our responsibility. Это наша ответственность. As disciples of Jesus. Как учеников Иисуса. That are the good works that the Bible calls us to do. Чтобы те добрые дела, которые Бог нас призвал делать. It has to do with being faithful. Они связаны с тем, чтобы быть верным. That's why we read in Hebrews 10 and 1 Peter 1. Вот почему мы в Евреям 10 главе и 1 Петра 1 главе прочитали. That the end is the saving of our soul. Что в конце спасаются наши души. But maybe now it makes sense when we read Romans 12. Но может сейчас это будет иметь смысл, когда мы прочитаем Римлянам 12 главу. It's also written to Christians. Также написано для христиан. Who were saved. Которые спасены уже. In the sense that they were justified by the blood of Jesus. В том плане, что они были оправданы кровью Иисуса Христа. There it says, I beseech you therefore, brethren, by the mercies of God. Можно вывести, да? Romans 12, 1 and 2. А, Римлянам 12, 1, 2. 12, 1 and 2. А вот все. Итак, умоляю вас, братья, милосердием Божьим. By the mercies of God, that you present your bodies as a living sacrifice. Представьте тела ваши в жертву живую, святую, благоугодную Богу. Jesus is not doing that for you. Бог не делает это для вас. It's not grace that He will work it out in you. Это не благодать, по которой Он для вас это сделает и вас это произведет. It is your responsibility to respond and to be earnest with His calling. Это ваша ответственность, ваше призвание, чтобы вы были сильны в этом. You know that you present your bodies as a living sacrifice. Чтобы вы представили тела ваши в жертву живую. Holy, acceptable unto God. Святую и благоугодную Богу. Which is your reasonable service. Для разумного служения вашего. Now you are justified, saved. Вы теперь оправданы и спасены. God encourages you to grow in your in your Christian attitude, that you become more like Christ. Бог призывает вас расти в вашем христианском отношении к вещам, чтобы вы были больше как Христос. You know, when you are reborn, когда вы возрождены, you are justified, вы оправданы. The first step from salvation, первое спасение. And then the Bible says we are in the world. И Библия говорит тогда, что мы в мире, but no longer a part of the world. Но мы больше не часть этого мира. And that's why Romans says here in chapter 12:2. И вот почему в 12 Римлянам 2 стихе говорится. And be not conformed to this world any longer. И не сообразуйтесь с веком сим. But но be transformed by the renewing of your mind. Преобразуйтесь обновлением ума вашего. That you may prove and know what is the will of God. Чтобы вам познавать, что есть воля Божья. That's a kind of active attitude. Это активное отношение к этому. The word sanctification. Слово освящение. It's a process that God is transforming us from inside out. Это процесс, в котором Бог нас трансформирует изнутри. Jesus said the following about discipleship. Иисус сказал следующее об ученичестве. He said it is enough for the disciple.
Достаточно для ученика that he becomes like his master. Быть как его учитель. When Jesus said, "Follow me," когда Иисус сказал, следуйте за мной, be my disciple, будьте моими учениками, if Jesus says to his disciples in Matthew 28, и когда Иисус сказал в Матфея 28 своим ученикам, go and make disciples, идите и делайте учеников, I think he knew what he meant. Я думаю, что он знал, о чем он говорил. I think he was really serious. Я думаю, что он был действительно серьезным. He never said, go and build churches. Он никогда не говорил, идите стройте церкви. I'm not against the church. Я не против церкви. But God is not interested in our organization. Но Бог не заинтересован в нашей организации. As long as organization of the church helps the people to become more like Christ, it's okay. Да, когда организация церкви помогает людям становиться больше как Христос, да, это здорово. If the organization becomes more important than Jesus Christ himself, если организация становится более важной, чем Иисус Христос сам, if we see members in the church only as members, если мы видим членов церкви всего лишь как членов церкви, not as people who are called to become like Christ, не как людей, которые призваны становиться как Христос, then it becomes religion. Тогда это становится религией. Try to understand. Попытайтесь понять, that Jesus died on the cross, что Иисус умер на кресте, to buy you out of hell, out of darkness, out of Satan's hand, out of the world, чтобы выкупить вас из ада, из лап сатаны, из этого мира, and give you a place in his kingdom. И дать вам место в его царстве. He wants that we change from glory to glory. Он хочет, чтобы мы изменялись из славы в славу. That we go from faith to faith. Чтобы мы от веры в веру шли. That we go from power to power. Чтобы от силы в силу. If you are still the same like last year, there is something wrong. Если вы такой же, как в прошлом году, то что-то не так. Or you are not justified, you are not reborn. Вы оправданы или не возрождены. Or you are reborn and lazy. Или же вы возрождены, но ленивы. You know, here it says in Hebrews 6, и в Евреям 6 главе говорится, you know, show the same diligence, показывайте то же самое усердие till the end, до конца. Verse 12, that you are not lazy, but that you are followers of those who inherited the promises by faith and patience. Чтобы вы были последователями тех, которые идут по вере своим терпением. I understand this is not a nice sermon. Я понимаю, что это может быть не какая-то веселая проповедь. Probably it's the last time that I am invited here. Может быть, это последний раз, когда меня сюда пригласили. But that's okay. Но ничего страшного. But when I read the Bible, I get the idea that God is serious in trying to get us to work and take up our responsibility in working out that salvation. И я, когда читаю Библию, я понимаю, что Бог нас призывает быть серьезными и принимать нашу ответственность в том, чтобы работать в своем спасении. You know, you are justified by the blood of Jesus. Вы искуплены кровью Христа. You are saved, a child of God. Вы спасены, вы дитя Божье. But for God as a good father, he doesn't want that you just stay babies. И Бог добрый отец, он не хочет, чтобы вы просто оставались детьми. He wants that you grow up. Он хочет, чтобы вы росли. That you become mature. Чтобы вы становились зрелыми. The beginning of chapter 6 in Hebrews. В шестой главе Евреям в начале. There it says, let's leave the foundation. Сказано, давайте же оставим начальное. And let's grow unto perfection. И давайте будем расти в совершенстве. And it's not that it says there, pray for it. И не сказано молиться за это. Pray and hope and believe that it once will happen. Молись, надейся и верь, что это однажды случится. That one day you wake up and, you are mature. Чтобы однажды вы встали с утра и увидели, что вы зрелый. No, it is a shock if you have little children. Если у вас маленькие дети есть. It is a shock if the next day they are immediately 18 years old. То для вас будет шоком, если на следующий день им сразу же 18 будет. Кошмар. You know that in the physical we grow slowly. В физическом мире мы растем медленно. You know, in Holland, probably also in Russia. В Голландии, наверное, и в России. If you have a baby, then you have sometimes to go to the doctor to check if everything is okay. Если у вас есть ребенок, то нужно идти к доктору и провериться. If a baby is not growing, there is something wrong. Если ребенок не растет, то с ним что-то не так. If it grows too fast. Если растет слишком быстро. It's also unhealthy. Тоже это не говорит о здоровье. You know, so that this process that is God that He wants it day by day we grow into the image of Jesus. И Бог хочет, чтобы мы каждый день ото дня росли в этом. Чтобы становились больше как Иисус. Justification and salvation, оправдание как в спасении. It's free, it's grace, it's by Jesus. Оно свободно, оно в свободном доступе, оно по благодати Иисуса Христа нам дано. Once and for all. Всегда.
We cannot add to it. Мы не можем ничего добавить к этому. But sanctification is that part of salvation that is our responsibility. Но освящение — это та часть спасения, которая является нашей ответственностью. Like Romans 12 says, be renewed in your mind, be not like this world. Как в Римлянам 12 главе говорится, что вы должны обновляться разумом своим и не быть как этот мир. Some other scriptures. Другие места писания. Philippians 2:12. Now probably it will make sense. Филиппийцам 2:12. Probably now it will make sense. Наверное, сейчас это будет иметь смысл. Therefore, my beloved, he wrote to Christians, those who were justified. Итак, возлюбленные мои. He wrote to Christians. Это он написал христианам, которые были уже оправданы. In grace, saved. Оправданы благодатью. And so, okay, therefore, as you have followed and always obeyed, not only in my presence, but now much more in my absence. Как вы всегда были послушны не только в присутствии моем, но гораздо более ныне во время отсутствия моего. Work out your own salvation with fear and trembling. Со страхом и трепетом совершайте свое спасение. Someone said to me, okay, this means I'm not really saved, so I have to fear for hell. И это, мне кто-то сказал, означает, что я должен бояться ада. Это означает, что я не спасен до конца. No, we are not on the way to hell. Нет, мы не на пути в ад. Because we are saved by Jesus' blood. Потому что мы спасены кровью Иисуса Христа. He is the shepherd of our life. Он пастырь нашей жизни. He bought us with a price. Он нас выкупил дорогой ценой. More precious than gold. Более дорогой, чем золото. His own blood. Своей кровью. We belong to him. Мы принадлежим ему. Our names are written in heaven. Наши имена написаны на небесах. So what does it mean? Work out your salvation. Что это значит? Будьте сильны в своем спасении. That there is a kind of fear that we will not miss the inheritance. Есть какой-то страх, что мы не получим наследие. Some Christians are too lazy. Некоторые христиане слишком ленивы. We are like Esau. Мы как Исав. We sold our birthright. Мы продаем наше первородство. For a cup of soup. За всего лишь тарелку супа. In the whole Bible you see people who started really good. Мы видим во всей Библии, что были люди, которые хорошо начинали. But they made a compromise with their flesh, with the devil, with the world. Но они пошли на компромисс со своей плотью и с этим миром. And they lost their inheritance. И они потеряли свое наследие. Esau was weeping. Исай плакал. But he was still the son of Jacob. Он оставался сыном Иакова. I'm sorry, of Isaac. Исаака. But he could never again get that birthright. Но он никогда не смог заполучить снова это первородство. That's why Paul says, work out your salvation. Вот почему Павел говорит, совершайте свое спасение. Don't make a compromise with the world, but be transformed. Не идите на компромисс с миром, но будьте преображаемы в вашем уме. Here it is that you can miss your reward. Здесь говорится о том, что вы можете потерять свою награду. But not your salvation, но because не ваше спасение. Based on Jesus' blood, потому что оно основано на крови Иисуса, that is justification. Которое является оправданием. Another scripture that will make sense now. И сейчас другое место Писания, которое that будет иметь смысл. Peter 1, это 2 Петра, 1 глава. 2 Peter 1, verse 10 and 11. С 10 по 11 стих. Therefore, be rather, brethren, give diligence to make your calling and election sure. К всему-то спасению относились изыскания и исследования пророков. Second Peter, I'm sorry. Yeah, sorry. Посему, братья, более и более старайтесь делать твердым ваше звание и избрание. For if you do these things, this diligence, так поступая, никогда не преткнетесь. You shall never fall. Yeah, это здесь, да? Then verse 11. For so an inheritance shall be ministered unto you abundantly into the everlasting kingdom of our Lord and Savior Jesus Christ. Ибо так откроется вам свободный вход в вечное царство Господа нашего и Спасителя Иисуса Христа. That is the return of Christ and visible he will put his kingdom on earth. Когда Иисус вернется, он видимым образом установит свое царство на этой земле. Another scripture, really nice. И другое хорошее место Писания. 1 Peter 4. 1 Петра, 4 глава. 1 Peter 4. 4 глава. Verse 17 till 19. С 17 по 19 стих. It really sounds harsh, but it is really a blessing. Это может быть звучит грубовато, но это благословение. For the time is to come. Ибо время начаться. That's the future tense. Это будущее время. It's not now, but it comes. Не сейчас, но это будет. When Jesus comes back, everyone will stand before his seat and before his throne. Когда Иисус вернется, все будут стоять перед его троном. But so anyway. Итак, в любом случае. For the time is come, the judgment must begin at the house of God. Ибо время начаться суду с дома Божьего. And if the first
begin with us, what shall the end be of them that obey not the gospel of God? Если же прежде с нас начнется, то какой конец непокоряющимся Евангелию Божию? And if the righteous are scarcely saved, и если праведник едва спасается, here it doesn't speak about justification, здесь не говорится об оправдании, because that's not hard, потому что это несложно. It's just accept what Jesus did for you. Это всего лишь принятие того, что Иисус для вас сделал. Confess that you are a sinner, that you need Him. Это просто, когда вы признаете то, что вы грешники и то, что вы нуждаетесь. That's not hard work. Это несложно. That is not scarcely saved. Это не едва ли спасен. But scarcely saved has to do with that glorification. Но это связано с тем, когда мы идем из славы в славу с Иисусом. Paul says many fall away. Павел говорит, что многие отпадают. Jesus himself says, Иисус сам говорит, when the Son of Man returns to earth, когда Сын Человеческий возвращается на землю, will he find faith on earth? Найдет ли он веру на земле? Of kind of faith and expectation for his return. И у нас вера в его возвращение. Verse 19. В 19 стихе. Therefore, let them that suffer according to the will of God commit the keeping of their souls to him in well-doing good works as unto a faithful creator. Итак, страждущие по воле Божьей да предадут Ему, как верному Создателю, души свои, делая добро. Это не говорится о том, чтобы мы попытались найти себе место на небесах, взять его. Это когда мы принимаем решение в настоящем времени стать последователем Иисуса Христа. By making no compromise with my flesh, когда мы не идем на компромисс с нашей плотью, with the world, с миром. Another nice scripture, Matthew 7:21. Матфея 7:27. Хорошее место писания. I hope it makes sense now to you. Я надеюсь, это для вас имеет значение сейчас. It's not a judgment. Это не осуждение, to make you afraid, чтобы вы боялись, but it is a kind of serious call. Но это серьезный призыв. Jesus says, not everyone that says to me, Lord, Lord, shall enter into the kingdom of heaven. Иисус говорит, не всякий, говорящий мне, Господи, Господи, войдет в Царствие Божие. But he who does the will of my Father which is in heaven. Но тот, кто делает волю Отца моего, который на небесах. Someone said to me, what does it mean? И кто-то мне говорит, что это значит? Am I saved by Jesus' blood, or do I have to work for it? Я спасен Иисуса кровью, или я должен работать за свое спасение? Well, here it speaks about salvation in sense of glorification. Здесь говорится о спасении в смысле того, когда мы идем из славы в славу. Enter the kingdom of God or the kingdom of heaven when Jesus returns. Это когда мы войдем в Царство Божие, когда Иисус вернется. Here we come to this question. И здесь встает такой вопрос. And I think for every Christian, я думаю, что для каждого христианина, who wants to be biblical, который хочет основываться на Библии в своей вере, it's an important question. Это важный вопрос. The question is this. Следующий вопрос. Is our behavior important? Важно ли наше поведение? Is that important? Важно ли оно? Well, for rebirth and becoming a child of God, для возрождения и для того, чтобы стать Сыном Божьим, for justification, для оправдания, based on Jesus' blood, которое основывается на крови Иисуса, and his fulfilled work on the cross, это завершенное дело на кресте, the answer, ответ, is no. Нет. Because we are saved by grace. Потому что мы спасены благодатью. A drug addict can be justified by Jesus' blood as simple as a businessman who worked his whole life really hard and did good work. Люди, которые были долгое время на наркотиках, также могут быть с таким же успехом могут быть оправданы, как бизнесмен, который очень долго трудился для своего успеха. A criminal in prison, преступник в тюрьме, can be justified by the grace of Jesus as easy as a woman who is a good housekeeper and a loving mother of children. Может быть оправдана кровью Христа так же, как и домохозяйка, которая хорошо заботится о своих детях и хорошо заботится о своем доме. Because we are justified, потому что мы оправданы, saved, спасены by Jesus' blood, кровью Иисуса Христа. Is behavior important? Важно ли поведение? When we talk about salvation for your soul, когда мы говорим о спасении для вашей души, and the reward in the kingdom when Jesus returns, и о награде в его царстве, then the answer is sure. Тогда ответ да.
Чарльз Стэнли, a Christian writer and a Bible teacher, христианский писатель и учитель Библии, he says the following. Следующее говорит. Does behavior matter once we are assured of salvation? Важно ли спасение, когда мы уверены, важно ли поведение, когда мы уверены в спасении? The answer is yes, for sure. И ответ – да, конечно. Another question he says or asks, и другой вопрос, который он задает. Will eternity in heaven and when Jesus comes back, будет ли вечность, когда Иисус придет? Will that be the same for those who follow Christ faithfully and for those who as a Christian live their lives for themselves? Будет ли оно одним и тем же для тех, кто следует Иисусом верно, и для тех, которые живут своими жизнями для себя самих? So is eternity the same? Будет ли для них вечность такой же? For the faithful Christian who follows Christ till the end? Для верных христиан, которые следуют за Иисусом до конца? And the Christian who is just lazy and lives for himself and say, "Hallelujah, I'm saved by grace." И для христиан, которые ленивы и говорят, я спасен по благодати, аллилуйя. He says, "Know that eternity will not spend in the same way." Он говорит, нет, вечность им будет проведена по-разному. There is a reward differently. Будет разная награда. Based on our calling, obedience, and faithfulness. Основанная на нашем призвании, нашем послушании и верности. As children of God, как дети Божьи, we are heirs of the kingdom. Мы наследники царства. But if we can really inherit the kingdom, но если мы на самом деле можем наследовать царство, that depends on our maturity. Это зависит от нашей зрелости. That is the teaching of Galatians 4. Так говорится в Галатам 4 главе. We don't read that, but then you know that. Мы не будем читать, но вы знаете это. Babies don't inherit the inheritance. Дети, маленькие младенцы, не получают наследство. The inheritance is for those who are full grown and mature. Наследие для тех, которые выросли, которые зрелые. Now it makes sense what we read in the following scripture. И сейчас это имеет смысл то, что мы читаем в следующем месте Писания. 1 Corinthians 6, 9 and 10. В 1 Коринфянам 6 глава с 9 по 10 стих. 1 Corinthians 6, 1 Коринфянам 6, 9 and 10. 9-10. Remember, this is written to Christians. Помните, это написано для христиан. This is written to those who are justified by Jesus' blood, are reborn and children of God. Это написано тем, которые оправданы кровью Иисуса Христа и являются детьми Божьими. We know that the people in Corinth that had a really bad behavior. Мы знаем, что люди в Коринфе очень плохо себя вели. They were not going to hell. Они не шли в ад. But Paul warns them with the following. Но Павел предупреждает их следующее. Do you not know that the unrighteous shall not inherit the kingdom of God? Или не знаете, что неправедные царство Божие не наследуют? Maybe you are an heir of the kingdom. Может быть, и наследник царства Божьего ты. But don't be deceived. Но не обманывайся. For no fornicator, idolater, adulterer, effeminate, abusers with themselves, with mankind, or thieves, covetous, drunkards, revelers, extorters, shall not inherit the kingdom of God. Потому что ни блудники, ни идолослужители, ни прелюбодеи, ни молоки, ни мужеложники, ни воры, ни лихоимцы, ни пьяницы, ни злоречивые, ни хищники царства Божие не наследуют. It is written to Christians. Это написано христианам. Who behave totally the same as in the world. Которые ведут себя так же, как люди ведут себя в мире. They are drinking and committing adultery. Которые пьют и ведут себя совершенно ужасно. And they don't bring forward the fruit of Jesus Christ living in them. И они не приносят плод того, что Иисус Христос живет внутри них. Their spirit is saved, it is justified. Их дух спасен и оправдан. Their spirit. Их дух. But their soul is still fleshly, worldly, demonic. Но их душа еще плотская, и мирская, и демоническая. They are indifferent about the inheritance they can inherit if they become spiritually mature. Они, им не важно то наследие, которое они могут получить, если они станут духовно зрелыми. In Galatians 5 we see almost the same. В Галатам 5 главе мы видим примерно такую же картину. About the works of the flesh. О делах плоти. Then it says at the end, I told you now, and I told you in the past that they which do so such things shall not inherit the kingdom of God. То, что я вам уже говорил, и то, что говорю сейчас, то, что делающие вещи эти не унаследуют царство Божие. Ephesians 5:5. В Ефесянам 5 главе 5 стихе. It says that we have to struggle to enter and inherit the kingdom of God. Говорится о том, что мы должны трудиться для того, чтобы войти и получить это наследие. It speaks about the reward. Здесь говорится о награде. About our future glory in Christ. Are you fit for it?
о нашем будущем в Иисусе Христе. Вы достаточно ли зрелы для этого и в форме? Colossians 3:5. В Колоссянам 3:5. Till 12. До 12 стиха. Speaks that we are elected for the kingdom of God. Говорится о том, что мы избраны для Царства Божьего. In 25, in the same chapter, Colossians 3. И в той же главе, в 25 стихе, в Колоссянам. Speaks about that there is a reward for us for the inheritance. Говорится о том, что для нас есть награда на небесах, как наследие. I agree with Charles Stanley. Я согласен с Чарльзом Стэнли. Those people who are suffering for Christ because they are faithful to Him in this world, in this time. Люди, которые страдают за Иисуса Христа в этом мире, в этот час, will have a different reward in heaven. Будут иметь другую награду на небесах. Than those people who take the grace of Jesus for granted. Чем те, которые благодать Иисуса Христа принимают как нечто само собой разумеющееся. And are indifferent about the rewards and the inheritance of the kingdom of God. И которым не важно наследие и награды Иисуса Христа. Paul says about Christians, their God is their belly. Павел говорит о таких христианах, что их Бог — это их желудок. They are fleshly Christians. Они плотские христиане. I weep, Paul says. Павел говорит, что он плачет. Because they live as enemies of the cross of Jesus Christ. Потому что они живут как враги Христа. Understand, by grace we are saved. Поймите, что по благодати мы спасены. Based on the grace and the blood of Jesus Christ. Основываясь на благодати и на крови Иисуса. We are justified. Мы оправданы. God says you are my child. Бог говорит, ты мой ребенок. But God has a plan with you and me. Но у Бога для тебя и для меня есть план. That we take up our responsibility and be faithful followers of Jesus. Чтобы мы взяли свою ответственность и были верными последователями Иисуса. And that we work out our salvation, all the promises of God, with eagerness. И чтобы мы с усердием работали с Иисусом Христом к Его спасению, к Его наследию. Paul says to the Thessalonians, Павел говорит через Фессалоникийцам, God called you to holiness. Бог призвал вас к святости. That's why he gives you his Holy Spirit. Вот почему Он дает вам Святого Духа, that has to do with our behavior today. Который имеет отношение к нашему поведению сегодня. We should ask ourselves, what are the things I think? Мы должны спрашивать себя сегодня, что в нашей голове творится. What are my deepest desires? Каковы мои глубочайшие желания? What is my plan for this life as long as I'm here on earth? Каков план для моей жизни в то время, как я на этой земле нахожусь? What is my concern? О чем я беспокоюсь? I like that part that was written when we prayed for the needs. И мне понравилось то, что было написано, когда мы молились за нужды. In that part that we should not worry about tomorrow. В той части стиха, где написано, что мы должны заботиться о завтрашнем дне. And that Jesus then says in that same chapter, Matthew 6, и в Матфея 6 главе, в той же главе Иисус говорит, don't worry about tomorrow, не волнуйтесь о завтрашнем дне, but today seek God's kingdom and its righteousness. Но сегодня ищите Царство Божьего и праведности Его. We are justified by Jesus' blood, grace. Мы оправданы и кровью Иисуса Христа. But это благодать. But is it seen that we are righteous in our behavior? Но разве мы праведны в нашем поведении? Or are we still the same as all people around us? Или же мы остаемся как люди вокруг нас? With the only exception that we know in our heart that we go to heaven if we die. С одним лишь исключением, что мы в нашем сердце знаем, что мы идем на небеса, если мы умрем. It should be obvious in your behavior. Это должно прочитываться в вашем поведении. In what you speak and how you talk. В том, что, в чем вы говорите, как вы говорите. That we are new creation. В том, что мы новое творение. That Christ is Lord in our life. В том, что Иисус – Господь нашей жизни. And that we really have a desire to seek His kingdom. И что у нас на самом деле есть желание искать Его Царство. So that it changed our minds. Чтобы это изменяло наш разум. Our words. Наши слова. Our dreams and desires. Наши мечты и наши желания. And our behavior, how we act in this world. И наше поведение, как мы действуем, как мы себя ведем в этом мире. Well, in some way, this is the purpose of the Hebrews letter. И в каком-то смысле это цель послания к евреям. It doesn't speak about that you can lose your salvation and that you are not justified anymore. Здесь не говорится о том, что вы можете потерять свое спасение, о том, что вы не оправданы более. But that you are not going to the rewards and the inheritance of the kingdom. Но о том, что вы не идете к наградам и наследию Царства Божьего. The letters of to the Hebrews. Давайте give some encouragements. Давайте же вернемся к евреям. It gives some encouragements. Будем вдохновляться it says, don't drift away. Тем, что
там like говорится, не уплывайте просто как лодка, носимая ветром. You know, don't drift away from your spiritual maturity. Не уплывайте от вашей духовной зрелости. It speaks also in this letter, don't fall away, don't break off. И в этом письме говорится, не отпадайте. Don't miss the right road. Не сдавайтесь, не теряйте правильное направление. It says, let us draw near to God with the assurance of faith in our heart. Но говорится здесь, давайте же будем приближаться к Господу с уверенностью в сердце. It speaks to those Christian Jews. И говорится о тем христианским евреям. Hold fast your confession even under persecution. Пусть ваше исповедание будет сильным даже во время гонений. It's to saved Christians who were justified. Это говорится тем христианам, которые были искуплены. And then we have in chapter 10 that nice verse. И в 10 главе у нас есть очень хороший стих. Where it says, let us consider one another and provoke unto love and good works. Где говорится, давайте же будем look to one another, смотреть друг на друга, encourage one another и вдохновлять друг друга к добрым делам. Not to earn heaven and a place in God's family. Не для того, чтобы заслужить небеса как-то. Because that's based on grace. Потому что это основано на благодати. Justified on Jesus' blood. Мы оправданы кровью Иисуса Христа. But here it speaks about sanctification. Но здесь говорится об освящении. That we have a desire to encourage and discipline one another. Чтобы у нас было желание вдохновлять и дисциплинировать друг друга. Because we don't want that any one of us misses that reward. Потому что мы не хотим, чтобы кто-либо из нас потерял эту награду, that Jesus will give when he comes with his kingdom. Которую Иисус даст нам, когда Он придет с Царствием Своим. I will finish with chapter 12. И я закончу 12 главой. And I hope I will. It was really an encouragement for you to take что это вдохновило вас. To be thankful what Jesus did for us on the cross. Чтобы быть благодарными тому, что Иисус сделал для нас на кресте. That we are justified. Что мы оправданы. Not based on our works. Не основываясь на наших делах. That we are thankful that Jesus is preparing a place for us in heaven. Что мы благодарны то, что Иисус готовит для нас место на небесах. A place in his kingdom. Место в его царстве. That Jesus said, "I go." Иисус говорит, я уйду. To prepare a place for you. Чтобы приготовить место для вас. That is our future glory and promise. Это наше будущее слава и обещание. That is glorification. Это и слава, слава. That is also a part of that plan of God that God has for salvation. Это также часть плана Божьего к спасению. But that second part, вторая sanctification, часть, освящение, is our responsibility. Это наша ответственность. To take our following of Christ. Really serious. Чтобы мы действительно серьезно воспринимали наше следование за Христом. That every day we have a desire to be taught by the Holy Spirit. Чтобы каждый день у нас было желание, чтобы Дух Святой нас учил. Like Romans 8 says. Как в Римлянам 8 главе говорится. By the Holy Spirit we crucify the works of the flesh. Что Духом Святым мы распинаем дела плоти. Well, Hebrews 12 is encouraging in that second part of salvation. И Римлянам, Евреям 12. 12 глава очень вдохновляет нас по поводу этой части спасения. Salvation. Спасение. Therefore, итак, seeing we also are compassed about with so great a cloud of witnesses, итак, it's like number 12. Or... 12, yeah, 1 and 2. Mm-hmm. 1, 2. 12, yeah. Mm-hmm. Посему и мы, имея вокруг себя такое облако свидетелей, that's the chapter 11, you know, all those heroes of faith. Это относится к 11 главе. And because of that, let us lay aside every weight and the sin which doth so easily beset us. Свергнем с себя всякое бремя и запинающий нас грех и с терпением будем проходить прилежащее нам поприще. And let us run with patience the race that is set before us. Взирая на начальника и совершителя веры Иисуса. Christianity is like a race. Христианство — это как будто мы бежим. Paul says in Philippians 3, Павел говорит в Филиппийцам 3 главе, I long for the prize of the calling of God. Я желаю получить награду призвания Божьего. And here we have that same idea. И здесь такая же идея. Let's encourage one another. Давайте будем вдохновлять друг друга. In what time, in what kind of persecutions even, неважно в какое время гонений может быть даже. We continue to become more like Jesus by following him. Мы будем продолжать становиться больше как Иисус, следуя за ним. And then we have this nice, really blessed encouragement.
И здесь у нас есть очень благословляющие, вдохновляющие слова. First two. Второй стих. In that running the race, looking unto Jesus. И когда мы бежим буквально в этом соревновании, и смотря на Иисуса, first two, взирая на начальника и совершителя веры, who is the author, the beginner, and the finisher of our faith. Который является начинателем и завершителем нашей веры, и тот, который для нас ее сделал. Там нету? Так, Looking unto Jesus, the author and finisher of our faith. Надо быть там, или нет? Должно. На начальника и совершителя веры. Да. So the beginner and the fulfiller of our faith. На начальника и совершителя веры. You know, it's based on justification. Это основано на оправдании. He's the author. He's the beginner. Он начальник. And he will finish it, but in finishing that, we have to take up our responsibility. И он завершит это, но мы должны также принять нашу ответственность в этом. And then we go to verse 12. И мы обратимся к 12 стиху. Therefore, let the hands which hang down and the feeble knees. Итак, укрепите опустившиеся руки и ослабевшие колени. And make straight path for your feet. И ходите прямо ногами вашими, дабы хромлейшие не совратилось, а лучше исправилось. But let it rather be healed. Старайтесь иметь мир с... 13. Ходите прямо ногами вашими. Да, до конца. Дабы хромлейшие не совратилось, а лучше исправилось. Follow peace with all men. Старайтесь иметь мир со всеми and follow holiness, и святость, without which no man can see the Lord. Без которой никто не увидит Господа. We will see the Lord when he returns. Мы увидим Бога, когда Он вернется. I hope we will stand in the first line. Я надеюсь, что мы будем стоять в первом ряду. Because our behavior, потому что наше поведение, our changing from glory to glory, наше изменение от славы в славу, will be surely rewarded by the Lord who will return. Будет 100% вознаграждено Иисусом, когда Он вернется. Father in heaven, we thank you for your plan of salvation. Господь, мы благодарим Тебя за Твой план спасения. That you don't want that anyone get lost, but all will be saved. Что Ты не хочешь, чтобы кто-либо был потерян, чтобы все были спасены. Lord, that is not only your desire that we have a place in heaven. И это не только Твое желание, чтобы у нас было место на небесах. You want also to change us from glory to glory. Ты также хочешь изменять нас из славы в славу. From inside out. Изнутри. Lord, all the letters of Paul and the other apostles. И все послания Павла и других апостолов. They encourage don't to quit to believe. И они вдохновляют, чтобы мы верили и продолжали наше соревнование. Lord, to encourage one another. Чтобы мы вдохновляли друг друга. That we are diligent. Чтобы мы были верными. That we are faithful. Чтобы мы старались. In following you. В том, чтобы следовать за Тобой. Lord, I bless everyone who's here. Господь, я благословляю всех здесь, у которых есть глубокое желание увидеть Твое возвращение на облаках. И есть великое обещание, обетование, которое Ты нам обещал. Господь, помоги нам нести Евангелие людям вокруг нас. Но дай нам также и взять нашу ответственность, чтобы работать в нашем спасении, в нашем очищении, чтобы в страхе, because we want to be fit to be inherited, inherit your kingdom. Потому что мы хотим быть в форме, чтобы наследовать Твое царство. Lord, we thank you that that is the plan for our church. Господь, спасибо за то, что это план для нашей церкви. And for each one of us. И для каждого из нас. And we give you all the glory. И мы даем тебе всю славу. That we are justified by your blood. За то, что мы оправданы твоей кровью. We give you all the glory. Мы воздаем тебе всю славу. And we have great expectation for the place that you prepare for us. И мы ожидаем того места, которое ты для нас приготовил. But Lord, help us by your Holy Spirit. Господь, помоги нас Духом Святым. That in the meantime, чтобы сейчас, we will be faithful in small things, чтобы в это же время мы были верными в малом. Because you are our master, потому что ты наш учитель. You are our Lord, ты наш Бог. And we are your disciples. И мы твои ученики. Lord, we have a desire, Господь, у нас есть желание, to become more like you, чтобы быть больше, как ты. Help us by the Holy Spirit, помоги нам, нам Духом Святым, to crucify the works of the flesh, распинать дела плоти, so that we become more visible, чтобы the мы sons of God, были более сынами Божьими in all maturity.
в нашей for your glory. In the name of Jesus. Во имя Иисуса. Amen. Аминь.